Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я хочу презентовать наш самый первый фотопроект. Это набор фотооткрыток о природе Крайнего Севера. Называется «Природа Таймыра». Вот, скажем, это набор открыток. Он состоит из 15 фотооткрыток с изображением природы Таймыра и с отрывками стихотворений северных поэтов. Многие из нас знают, насколько суровый север и его климат, где вечно холод и зима, бескрайняя тундра, но мало кто понимает, что этот северный край очень хрупкий и беззащитный. Любые стихийные бедствия и природные катаклизмы могут стереть с лица земли или привести к исчезновению этот уникальный и аутентичный мир. Поэтому изображения, которые вы найдете на этих открытках, со временем могут стать свидетелями уже исчезнувшей или изменившейся таймырской природы. Здесь вы найдете национальный заповедник плато Путарана, озеро Пясино, озеро Ламу, реку Валек и также уникальные явления, как северное сияние и занесенные в Красную книгу цветы жарки и другие достопримечательности Таймырской земли. Однако это не все богатства северного края. Таймырская земля также богата своими коренными народами. Это стойкие и сильные люди со своим образом жизни, уникальным мировоззрением и открытым миру сердцем. Удивительная северная природа подарила России в 20 веке много талантливых имен, поэтов и писателей северного края. Это и венский поэт Андрей Кривошапкин, ненец Прокопий Явтысай, юкагир Николай Курилов, долганка Агдо Аксенова и другие. Их поэзия о любви к родине, к своему языку, северной природе, своему родному дому. С отрывками из произведений северных поэтов вы можете ознакомиться на обороте нашей открытки, где под каждым стихотворением указаны имена и национальности авторов. Таким образом, этот набор открыток с названием «Природа Таймыра» станет не только приятным подарком для ваших друзей и близких, но и оригинальным памятным сувениром, который останется с вами навсегда.